Всем добрый день. Наверное, все задавались вопросом. Kia Rio 4 поколения. В районе дроссельной заслонки идет шипение или свист. Так вот, я тоже задавался этим вопросом, не мог найти причину около месяца, в итоге нашел. Вот здесь у нас расположен датчик абсолютного давления. И вот этот клапан. Изменение геометрии коллектора. Вот сейчас плохо видно. Вот видите, вот это белое. Сейчас звук есть. Звука нету. Сейчас сниму. Я уже заказал с Озона в Питере. Они стоят прям капец. По 5, по 8 тысяч рублей. В Озоне в районе 1000 рублей мне вышло. Ребят, получается, вот снял вот это вот клапан. Видите? Вот здесь и пропускает воздух. Шипение, свист, это все отсюда. Не знаю, как она образовалась. Может, там уже резинкам хана. Машина, ну, 17-го года. Сейчас будем менять. Вот пришел с Озона, взял новый абсолютно, один в один, что и по значкам тоже Kia Hyundai. Вот снизу все одинаково. Слева у меня старая своя, справа новая. Все работает, все четко. Даже вот этот клапан тоже работает нормально. Но он такой жестковат, оказывается, новый. А у меня там оно уже было ослаблено. Может, из-за этого. Вот видно нумерация. Сейчас будем менять. Сделал себе вот такой удлинитель. Смотрите, кто не спешит, можете спокойно снять дроссельную заслонку, саму датчик абсолютного давления, воздушку и по кайфу себе ремонтировать. Просто я спешу, мне прям необходимо, я поэтому только снял датчик абсолютного давления. Вот снизу вот будет вот такой шланг. Ее надо вынуть. Ну и тут видно, нет, две болта на звездочку, такие вот. И сейчас будем ставить. Вот, ребята, поставил новый клапан. Чтобы его снять, поставить, чтобы геморроя не было, советую лучше снять дроссель, датчик абсолютного давления и фильтр воздушный. Ну, кому как. Сейчас заведем. Не знаю, ребята, пока что не слышится ничего на холодную.
Вроде бы нормально.